Сегодня я решил сымитировать ситуацию случайно потерявшегося человека. Мало того, я взял на себя роль человека, который не готов ни морально, ни материально. То есть у меня нет никаких туристических наборов. Ни палатки, ни рюкзака, ни спального мешка. Казалось бы, ничего. Вот, кстати, хорошее местечко. Пожалуй, присяду. Но тут и вступает в силу моральная сторона вопроса. Прежде всего, нужно взять себя в руки. Успокоиться. Если хотите, глубоко подышать. Слава богу, свежего воздуха хватает. Если хотите, можно и помедитировать. Хорошо. Ну а теперь не спеша рассмотрим свои ценности, богатства, которые лежат в карманах. Итак, начнем. Что мы имеем? Фотоаппарат. Одна штука. Ручка шариковая. Одна штука. Ножик перочинный. Кстати, перочинный ножик всегда необходим в походах. Ключи от дома, где деньги лежат. Кстати, и деньги. Деньги тоже есть. Так, мелочевка. Что еще? О, завалялась фольга от жвачки. Еще на мне есть одежда, но о ней позже. Итак, что же сделать первым делом? Первым делом, мне кажется, необходимо разжечь огонь, а то что-то прохладно как-то. А спичек-то и нет, но есть фотик. Мне понадобится не сам фотоаппарат, а то, что в нем находится, то есть батарейка. Батарейка у нас, конечно, есть, но вот где бы найти проволочку, здесь ее найти невозможно. Кстати, у нас же есть фольга, а фольга – это токопроводящий материал. Сейчас мы соединим два контакта и попытаемся извлечь искру. Но еще необходим легко воспламеняющийся материал, то есть труд. И он есть у меня, то есть в моей куртке. Вот, мне даже не жалко кусочка материала из моей куртки, лишь бы было тепло. Из этой фольги я аккуратно надрезал и вырезал вот такой элемент. Главное, чтобы в центре этой фольги была тонкая часть, чтобы она быстрее расплавилась и подожгла наш труд. Сейчас пытаемся соединить контакты плюс и минус. Давайте заранее подложим вату. И я здесь уже заготовил березовые коры. Пробуем. Получилось! Загорелось! А я не верил, что так получится. Гляньте, горит. Ай, хорошо.